В этой серии преображаем коридор, который раньше выглядел вот так мрачно и неуютно, и в нем было много чего лишнего нагромождено. А теперь он вот такой беленький, красивенький и выглядит даже намного просторнее. Особенно мне нравится вот эта потрясающей красоты дверь. И за эту красоту благодарю моего спонсора, компанию Доски-Балки, с помощью которого я ее сделала без особого напряга. Они выпускают панели различных длин, ширина у каждой 14 сантиметров, и их очень удобно между собой стыковать. Можно придумывать свой индивидуальный рисунок и расположение. Вообще они предназначены для отделки стен и потолков, но дверь это тоже как бы часть стены, и я решила, а почему бы не отделать ими дверь. И посмотрите, как здорово получилось. Эти дощечки супер тонкие, они всего 4 мм толщиной, поэтому сильно не утяжеляют поверхность, и при этом каждая с неповторимым натуральным рисунком, который прям как отпечатки пальцев, очень индивидуален на каждой дощечке. Выглядят они из-за этого очень стильно. Мне также нравится, что у них богатый выбор по цветовой гамме. Я выбрала в данном случае белый, и они слегка текстурированы, немного состарены, это тоже придает определенный шарм и уют, а белый цвет, он увеличивает пространство, объем коридора, тем более, что мне так надоел за многие годы этот коричневый, и от них реально исходит тонкий аромат дерева. В каждой пачке идет по 12 панелей, это символично на самом деле, связано с числом месяца в году и знаков зодиака. В общем, видно, что ребята подходят с каким-то определенным смыслом к их изготовлению. Ими можно отделывать стены в любой комнате. Ну и, конечно же, это панели для тех, кто, как и я, любят быстрый ремонт, ну и, конечно же, натуральные материалы. И если вам нужно, например, быстро перекрыть какие-то дефекты стен, тоже для вас отличный вариант, а маленькая толщина очень сильно экономит пространство. Также эти дощечки дополнительно помогут улучшить звукоизоляцию. Они уже обработаны от плесени и грибка и прослужат более 10 лет. Позже я вам покажу, как с помощью этих дощечек преобразила свою дверь. А пока оставляю ссылку на магазин Доски-Балки, переходите по ней, она находится под этим видео, и выбирайте для себя такую красоту, создавайте индивидуальный дизайн в своем доме, квартире, ну или в офисе. А мы тем временем переходим к самому преображению коридора. А вообще вся история преображения моей квартиры началась с ванной, и все этапы преображения ванной, тамбура перед ванной и туалетом, а также коридора вы можете наблюдать на моем канале Катя Вытворяет. Подписывайтесь, буду вам очень рада. Первое, с чего я начала переделку коридора, это избавилась от этой ужасно мешающейся системы сушки белья а-ля коммунальная квартира советских времен. У нас через весь коридор был протянут шнур, на котором мы сушили белье, и, конечно же, оно всегда мешалось, когда мы ходили по коридору. Мне очень не нравятся напольные сушилки, у нас такая есть, потому что они занимают пространство, поэтому я решила сделать сушилку на стену, стационарную, так чтобы она и не мешалась, и выглядела красиво, эстетично, не скрадывала пространство в коридоре. Я купила необходимого размера деревяшки, распилила их на циркулярной пиле, которая была прикреплена к верстаку. Хотя, конечно, эти деревяшки можно было легко распилить обычной ручной пилой. Но тут меня ждала неприятность. Блин, поверила на слово тому, что написано на этикетке. Оказывается, нифига вот эти палочки не по метру, эти по 50, эти короче получились. У кругляшей, как видите, такая же история. Да ёперный театр. Короче, закрепила их струбцинами, стянула и все, и прошлась еще раз, выровняла. Вот теперь все идеальненько. Дальше мне осталось склеить всю эту конструкцию, и, к великому сожалению, у меня не было на тот момент кондукторов для сверления отверстий. Без кондукторов, скажу я вам, собрать идеально конструкцию с ровными углами просто миссия невыполнима. Эх, а дальше еще, блин, одна засада. Я купила специально сверло Форстнера. Им сверлить отверстие просто идеально, быстро, легко, просто. Эти, блин, палки по диаметру опять не совпадают с написанным на этикетке, они больше. И они просто не влазят в эту дырку. Стачивала здесь много, сточила.
Забивать это не вариант. Пробовала фрезером. Не особо-то аккуратно у меня получается работать. Это надо его закреплять, это все долго так. Ну, короче, я нашла решение. Просто выпустила зубчики пилы буквально здесь на полмиллиметра. Поставила упор и сточила вот эти лишние полмиллиметра. Так, чтобы палочка идеально влезла в дырку от сверла Форстнера. То, что доктор прописал. В общем, посадила я всю эту многострадальную конструкцию на ПВА, клей и шканты. Конечно, не без япономати, честно вам скажу. Впоследствии решила еще укрепить железными уголками. Ну и, как всегда, получилось не идеально. Вот они уже лежат все три собранные. Отпилила основу. Поздравьте меня, ни одна из них не получилась ровная. И не получилось с углами в 90 градусов, но обман зрения не выдает мою криворукость. Переделывать не буду, то сделаю еще хуже. В общем, худо-бедно я их собрала, покрыла коричневым колером, а затем 3 слоями акрилового матового лака и прикрепила всю эту конструкцию на стены. Конечно, не без помощи супруга, поскольку стены бетонные. Просверлить их вряд ли я смогла бы сама. Закрепила сушилкой между 2 направляющими на стене с помощью карточных петель. Привязала шнурки, так чтобы они могли отклоняться на один и тот же угол. Ну а сверху прямо к стене приклеила магниты, чтобы можно было эту конструкцию складывать и плотно прижимать к стене. Получилось очень круто, выглядит супер эстетично. Теперь у нас в коридоре добавилось больше света за счет того, что белье его не загораживает, а также появилось больше пространства за счет того, что все белье теперь сконцентрировано в одном месте, в одной части коридора, а не развешено по всей его длине. И при этом эти сушилки очень вместительны. В общем, хоть результат кривой и косой, но я все равно им очень довольна. Хозяйкам такую конструкцию для сушилок рекомендую. А теперь переходим к стенам. Я, конечно же, мечтала их заштукатурить и убрать эти надоедливые обои с цветочками. Они так-то неплохие, но для того, чтобы сделать какой-то акцент. А когда ими заклеена вся стена, уже начинает рябить от них в глазах. Когда-то они нам с мужем очень понравились, они очень качественные, в то время были дорогие, и муж не хотел, чтобы я их удаляла. Это одна из наших первых совместных покупок для нашего очага семейного, и, наверное, просто какие-то приятные воспоминания не позволяют ему лишиться этих обоев. Не знаю, возможно. Но чтобы хотя бы немного нивелировать и прибрать вот это чрезмерное количество цветочков на стене, я предложила декоративные панели. Это сейчас достаточно модно, выглядит красиво и интересно. И я была очень рада, что он согласился. Здесь я тоже решила пойти максимально простым путем. Купила тонкие 3-миллиметровые листы ХДФ, распилила их на 8-сантиметровые панели. Правда, не знаю, зачем я так сделала, когда по замерам мне нужны были 9-сантиметровые, чтобы выключатель поместился ровно посерединке панели. Ну да ладно, обратно уже не воротишь. Сделала небольшую фасочку по бокам с помощью фрезера на том же самом своем верстаке. Хотя это можно было сделать и вручную с помощью наждачной бумаги. Но у меня была такая возможность, я ей воспользовалась. Посадила их на акриловый клей. Пипец, я идиотки кусок. Я хотела сначала приклеить вот эти мелкие по низу, а вот эти длинные по верху, чтобы шов, который между ними я буду шпаклевать, оказался вот здесь внизу и был закрыт обувницей. Сейчас буду отдирать, пока они не схватились, кроме вот этих двух, потому что я уже здесь отпилила дырку для выключателя. Так, ну вот, другое дело. Пришлось тут вот подгонять. Стена неровный, угол неровный. Тимофей тут вот сторожит швабру. Ну все, теперь можно дальше доклеивать. И такие панели очень удобны, если кривые стены, как, например, у нас, поскольку они имеют некую степень гибкости. Ну, а дальше замазала стыки шпаклевкой по дереву и покрасила матовой краской, которую слегка заколеровала бежевым и черным колером.
Как по мне, эти панели уже добавили уюта, света и больше пространства в коридор. И дальше мне захотелось на них повесить крючки, которые в простонародье называются кнопками. Изначально планировала деревянные, но посмотрела на цены и что-то мне перехотелось, поскольку по стоимости эти крючки были бы как стоимость всех материалов, которые я потратила на переделку коридора. Как-то слишком уж расточительно. В итоге решила сделать их сама. У меня остались круглые рейки, одна около 3 сантиметров диаметром и 2-сантиметровая, которые я купила на сушилку. Я напилила лобзиком все детали, хорошенько зашкурила и склеила. Но в итоге на стену повесила пластиковые белые грибочки, которые купила в том же Леруа по весьма привлекательной цене, потому что муж захотел белые, а мне было жалко перекрашивать те, которые сделала я. Ну не люблю я дерево закрашивать краской. И поэтому решила их просто подарить вам, моим подписчикам. И чтобы получить в подарок от меня эти грибочки, переходите в мой телеграм-канал, где я буду устраивать розыгрыш. Ссылка есть под этим видео. Все подробности розыгрыша будут там. Над панелями в коридоре висел электрический счетчик. Я решила его тоже задекорировать и создала вот такую рамку с открывающейся дверцей. Купила готовую для постеров, а ответную часть сделала из брусков и приклеила к стене на двусторонний скотч. Чтобы конструкция держалась в закрытом виде, приклеила магнит и получилась вот такая красота. Кстати, вместо постера я вставила обычные ПВХ панели, который клеят на стены. Просто приглянулся рисунок на плиточках. И перед тем, как продолжить, давайте взглянем одним глазком на промежуточный результат. Уж очень хочется. Эти панели даже уже успели пройти испытание на прочность. Буквально после того, как я их только покрасила. Нас затопили сверху, причем очень сильно. Вода текла по перекрытиям через 4 этажа, но, слава богу, повреждения были не сильными и чуть-чуть разбухло только в местах стыков панелей. Все остальное осталось нетронутым. А сейчас давайте поставим уже скорее на место обувницу, которую я тоже сделала своими руками. И это была очень романтическая история, когда мы с мужем поехали в 30-градусный мороз, купили бэушные доски и там прямо на морозе их распилили и кое-как уложили в машину, а после чего уже дальше я их доводила до формы обувницы с помощью циркулярной пилы, фрезера и других приспособлений. И вот, наконец, настало время ее собрать. Здесь пришлось, конечно, помучиться, помимо того, что все эти детали очень тяжелые, поскольку это натуральная лиственница. А я еще посеяла свои кондукторы для сверления отверстий. И в тот момент мне пришлось изобретать одноразовые кондукторы из того же кусочка лиственницы, чтобы напилить все отверстия под шканты. И я уже, честно, не надеялась, что смогу собрать ее ровно. Но, тем не менее, каким-то образом это получилось, хоть и не идеально. Как всегда. Дальше осталось заделать глубокие трещины шпаклевкой по дереву и покрыть ее маслом. Цвет подобрала тот же, которым покрывала тумбочку в ванной, которую я, кстати, тоже делала сама. И вы можете посмотреть весь процесс подробно на моем канале. Ссылочку оставлю в описании. Как правильно мотивировать себя на физическую активность, спорт и тренировки? Я считаю именно так. Ничто так сильно не мотивирует, как красивый, приятный глазу, а самое главное, качественный инвентарь от FitStars. В моем случае это целый набор из ПВХ коврика, тканевых эластичных резинок, чугунных гантелей, покрытых силиконовой оболочкой, и силиконовых регулируемых утяжелителей. Все они выполнены из качественных материалов и служить будут очень долго. А самое главное, заниматься с ними одно удовольствие. Чего только стоят такие вкусные, приятные глазу оттенки. Один только взгляд на эту эстетику и сразу тянет позаниматься. И если вы до сих пор пытаетесь себя заставить позаниматься, не нужно этого делать. Лучше порадуйте себя и сделайте такой мотивационный подарок, а я вам с радостью с этим помогу и подарю скидку в 15%
30% на любой товар от Fitstars по этой ссылке. Переходите и занимайтесь с удовольствием. Дальше переходим к преображению двери. Вы видели, как она мрачно у нас выглядела, была покрыта обычной ДВП-шной панелью. Я решила просто ее украсить. Взяла перфорированную панель, которую использую для экранов на батарее, и деревяшки, которые взяла на Озоне в магазине доски-балки. Мне понравились они тем, что они очень тонкие, 4 мм. Это значит, огромного веса двери не придадут. Зато это натуральный материал, как я люблю. Предварительно сделала на полу раскладку по размерам двери, лишнее отпилила и затем посадила все на тот же акриловый монтажный клей. Вот здесь по краям, чтобы добрать толщину, пустила все обрезки, которые остались после панелей со стен. Но здесь меня ждала небольшая неприятность. Дело в том, что в магазине ребята пишут, что эти деревяшки нужно клеить на каучуковый клей. И лучше выполнять их рекомендации, поскольку акрил содержит в себе много влаги, и, видимо, при взаимодействии с этим акриловым клеем панели впитывали в себя эту влагу и начинали выкручиваться. Мне приходилось их зажимать струбцинами и ждать по 12 часов, чтобы клей схватился. И все панели приклеились в одной плоскости. Это немножко доставило неудобства, но тем не менее в итоге все получилось, и моя дверь преобразилась просто до неузнаваемости. Теперь она мне очень нравится, она придает столько уюта нашему коридорчику, и это максимально простое решение. Плюс создалась дополнительно звукоизоляция, и я, конечно, еще планирую в перспективе поменять цвет наличников, сделать их такими же, как на двери в ванной и туалете, но это уже в следующем видео. Ну что ж, все готово. Давайте уже наведем уют в коридоре. Добавим чуть-чуть декора, поставим на место обувницу и обязательно красивый ручной работы коврик. Давно мечтала о таком плетеном коврике в коридоре. Смотрите, как уютно стало. Я в восторге. Первая часть работы по ремонту в коридоре наконец-то выполнена. Ну, почти выполнена. Буду доделать в следующем видео. А также в следующем видео мы с вами преобразим противоположную сторону коридора, где у меня запланированы также панели, полка, ящики для обуви с красивыми перфорированными дверцами и консоль. Рада была снова с вами повидаться и встретимся на следующих моих экспериментах.